Велоцираптор. Велоцираптор. Велоцирапторы – небольшие плотоядные рептилии. Длина особи достигала 1,8 метра, высоту от 60 до 70 сантиметров при весе около 20 килограмм. Несмотря на свой сравнительно маленький размер, хищник являлся очень свирепым животным. Велоцираптор в переводе с латыни «велоцираптор» означает «быстрый охотник». Это двуногое хищное животное из семейства дромеозаврид, жившее на нашей планете в позднемеловом периоде. Представлен хищник одним видом — Велоцираптор монголиенсис, останки которого были обнаружены в Монголии в 1924 году. Передвигался велоцираптор благодаря своим двупалым сильным ногам, очень быстрый и был ловким и весьма подвижным охотником. На втором пальце каждой лапы у рептилии имелся длинный острый коготь, который велоцираптор использовал, чтобы расправиться с жертвой. Решающее значение в охоте имела крепкая челюсть, вооруженная большим количеством острых зубов. Хищник имел мозг довольно большого объема. По расчетам специалистов, отношение размеров мозга к размеру тела велоцираптора было гораздо больше, чем у всех прочих динозавров. Именно поэтому древнюю рептилию можно считать одним из самых умных и опасных хищников в эпоху динозавров. Охотился велоцираптор как в одиночку, так и группой. Хищный динозавр бросался на свою жертву, если она пыталась избежать, очень быстро мог догнать ее. Если потенциальная добыча давала отпор, то хищник мог ненадолго отступить и выжидать в стороне, опасаясь острых рогов или мощного хвоста противника. Велоцираптор мог, находясь поблизости от жертвы, долго выжидать удобного случая. Дождавшись удобного момента, хищник стремительно атаковал несчастное животное. В нападении хищная рептилия пыталась схватить жертву за шею или за голову своими острыми зубами и цепкими когтистыми пальцами. Если динозавр, на которого охотился велоцираптор, попадался в лапы хищника, шансов вырваться у него уже не было. Раны, которые наносила хищная рептилия своими когтями и зубами, были смертельными. Победив свою жертву, велоцираптор, поддерживая равновесие длинным жестким хвостом, раздирал тело добычи изогнутым когтем. В строении скелета велоцираптора была найдена очень интересная деталь. По мнению некоторых ученых-палеонтологов, вполне вероятно, что птицы произошли от динозавров. Скелет каждой птицы имеет дугообразную кость между крыльями, так называемую вилочку. Эта вилочка служит своеобразной пружиной, помогающей полету. Если верно утверждение некоторых специалистов, что птицы произошли от динозавров, то ископаемые ящеры тоже должны иметь в строении своего скелета вилочку. Но до сих пор ни один исследователь ископаемых останков динозавров не находил вилочки в составе скелетов. Когда обнаруживали нечто похожее на нее, скептики утверждали, что вилочка находится не в том месте скелета или очень сильно повреждена. Однако группе ученых, проводивших раскопки на территории Монголии в 1997 году, очень повезло найти идеально сохранившуюся V-образную кость, вилочку около 1 сантиметра длиной. Находилась она в области плеча ископаемого ящера, велоцираптора, на своем месте. Исследователи считают, что получили доказательства того, что у некоторых представителей эпохи динозавров вилочка тоже была, и это указывает на родство птиц и некоторых из динозавров.